Тысячи лет назад в самом сердце Месопотамии шумеры создали первую в мире цивилизацию. Но вот что странно, откуда у них были такие знания о звездах, медицине и строительстве, которые опережали свое время на тысячелетия? Ответ на этот вопрос может лежать в легенде о загадочных богах, ануннаках. Эти существа, якобы пришедшие с небес, описываются как создатели человечества и обладатели невероятных технологий. Они упоминаются в древних клинописных табличках, в Ветхом Завете и даже, возможно, в образах инопланетян. Кто же они на самом деле? Миф? Иллюзия? Или правда, скрытая от нас? Шумеры и их создатели. Шумерская цивилизация возникла около 6000 лет назад и считается одной из первых в истории. Именно им приписывают изобретение клинописи, древнейшей формы письменности. Они построили города-государства, такие как Ур, Урук и Лагош, где уже существовали правители, бюрократия, религия и система законов. Археологи нашли десятки тысяч глиняных табличек, на которых запечатлены не только хозяйственные записи, но и мифы, астрономические наблюдения и медицинские трактаты. Например, шумеры знали о Марсе, Венере и Сатурне, хотя те невооруженным глазом почти не видны. Особого внимания заслуживают шумерские мифы. Согласно им, богов было много, и они взаимодействовали с людьми напрямую. Эти боги назывались Ануннаки, те, кто с небес пришел на землю. В их описаниях странные символы, полеты на небесных колесницах, устройства и вещи, назначение которых до сих пор вызывает споры. В шумерском пантеоне Ануннаки не просто обитали небес, они активно участвовали в жизни общества, управляли, передавали знания, наказывали. Это заставляет некоторых исследователей говорить, может, это были вовсе не боги, а представители внеземной цивилизации? Город Ур играл особую роль. Здесь правили цари, утверждавшие, что их род восходит к самим ануннакам, а по записям некоторые из них правили по несколько тысяч лет. Храмы, или каких называли шумеры, зиккураты, были построены по астрономическим расчетам, и даже каналы подчинялись строгой геометрии. Мифология и архитектура тесно переплетались, создавая ощущение, что шумеры действительно знали что-то, что мы до сих пор не поняли. И вот тут начинается самый интересный вопрос. Могли ли они все это создать сами, или им кто-то помог? Захария Ситчин и его книги. В конце прошлого столетия американский писатель и переводчик древних языков Захария Ситчин опубликовал книгу «12-я планета». Он утверждал, что при переводе шумерских табличек обнаружил упоминание некой планеты, названной Нибиру, объекта, движущегося по эллиптической орбите, пересекающей Солнечную систему раз в 3600 лет. Сичин выдвинул теорию о том, что Нибиру — это скрытая девятая планета, которая располагается за Плутоном. Именно с Нибиру якобы пришли анунаки. По версии Сичина, они прибыли на Землю примерно 450 тысяч лет назад в поисках золота. Не ради богатства, а чтобы восстановить атмосферу своей умирающей планеты. По словам Сичина, анунаки начали добычу полезных ископаемых в районе Персидского залива. Но работа была слишком тяжелой, и тогда они решили создать помощников. Не просто рабов, а новый вид человека. Это было не сотворение, а генная инженерия. Они якобы соединили свою ДНК с ДНК Homo erectus, создав гибрид современных людей. Сичин также утверждал, что анунаки были реальными существами с продвинутыми технологиями. Они управляли погодой, использовали воздушный транспорт и даже ядерное оружие. Он расшифровывал тексты Энума Элиш и Гильгамеша как исторические хроники, а не аллегории. Книга Сичина вызвала огромный бум в научном сообществе, открыв миллионам людей новое толкование происхождения человечества. Бог Энки и создание человека в шумерском пантеоне главными фигурами были Ану, верховный бог, и его сыновья Энки и Энлиль. Именно эти трое чаще всего упоминаются в текстах, связанных с созданием человека. Ситуация напоминает семейную драму. Ану остается в высших небесах, а его сыновья, представители двух противоположных подходов к человечеству, оказываются на земле и вступают в конфликт. Энки — бог воды, знаний, науки и магии. Именно он, по мифологии, предложил создать человека, чтобы он выполнял тяжелую работу вместо ануннаков. Согласно эпосу Атрахасис, Энки использовал глину, что многие интерпретируют как ДНК, и смешал ее с духом бога, возможно, с ДНК самих ануннаков. Так был создан первый человек. Причем не сразу все пошло гладко. Были неудачные попытки, гибриды, проблемы с интеллектом. Только после нескольких итераций появился человек, способный понимать, говорить и служить. Энлиль, в отличие от брата, был строг и авторитарен. Он считал людей слишком шумными, агрессивными и непредсказуемыми. Более того, с ростом численности людей ануннаки начали испытывать неудобства. Шум, загрязнение, агрессия.
Энлиль несколько раз предлагал уничтожить человечество, да, сначала болезнями, затем засухой, а позже и великим потопом. Энки, напротив, оберегал людей и тайно помогал им выжить. Некоторые исследователи видят в этих конфликтах отражение борьбы двух концепций – развитие через знание и подавление через контроль. Энки дает людям инструменты – разум, речь, сексуальность, свободу. Энлиль хочет сделать их подчиненными и ограничить их влияние. Это поразительно точно коррелирует с библейской историей. Змей, дающий Еве знания, и бог, наказывающий за это. Занимательно, что в шумерской мифологии Энки зачастую был связан со змеями. И как и искуситель в райском саду, он научил людей размножаться и, по сути, дал им свободу. Великий потоп. История о всемирном потопе – одна из самых повторяющихся в мировой мифологии. Ее версии и главные действующие лица представлены во множестве вариаций. Атрахасис у шумеров, Ной в Ветхом Завете, Девкалион в греческих мифах, Ману в легендах индусов. Слишком много совпадений, чтобы считать это простым мифом. В шумерской версии причиной потопа стала усталость богов от человечества. Энлиль, раздраженный шумом, решил уничтожить всех. Энки, узнав об этом, предупредил своего любимого человека, Атрахасиса, и велел ему построить ковчег. Тот спасся вместе с животными и семьей, а после потопа был принят как герой. Знакомо? Почти слово в слово история Ноя. Многие исследователи считают, что потоп был не метафорой, а реальным событием. Вероятно, это была глобальная катастрофа, вызванная таянием ледников или падением небесного тела. Но сторонники теории ануннаков предлагают другой сценарий. Искусственный потоп, запущенный с орбиты или при помощи технологий управления погодой. А теперь самое интересное. Если ковчег был простым деревянным судном, как он мог выдержать столь мощную катастрофу? Сторонники теории о ануннаках предполагают, ковчег был технологическим объектом. Возможно, летающим с автономной системой жизнеобеспечения, который мог бы переносить в себе ДНК всех живых существ. На некоторых шумерских табличках ковчег изображается как куполообразный объект, парящий над водой. Кто знает, возможно, различные упоминания потопа как природной катастрофы на самом деле не просто предание, а описание реального факта. Кроме того, важно обратить внимание на то, как после потопа боги начали заново делить землю, назначая правителей и передавая знания. И вполне возможно, что на месте описываемых разными народами божественных сущностей были именно ануннаки. Нефилимы и технологии богов. Библия – книга, наполненная странными моментами, если воспринимать ее как исторический документ, а не только с точки зрения религии. Например, в книге «Бытия» говорится о сынах Божьих, которые сошли на землю и взяли себе в жены дочерей человеческих. Их дети, нефилимы, были гигантами, славными и сильными. Кто они? Почему Бог позже захотел их уничтожить? Некоторые исследователи трактуют нефилимов как гибридов людей и ануннаков, результат скрещивания земных женщин с пришельцами. Это совпадает с мифами из других культур, где боги оплодотворяли женщин, создавая полубогов или героев. Еще одна загадка – ковчег завета. Это не просто сундук. Внутри него якобы скрижали завета, которые по легенде светились, разговаривали и могли уничтожить неподготовленного человека. Библия описывает случаи, когда люди, прикоснувшиеся к ковчегу, умирали. При этом ковчег хранился в шатре с охраной, а для его перемещения требовалась сложная процедура. Сторонники теории ануннаков утверждают, ковчег – это высокотехнологичное устройство. Возможно, оно излучало радиацию, передавало команды или даже использовалось как оружие. В иудейской традиции ковчег ассоциируется с божественным присутствием, но на техническом уровне он напоминает источник энергии или связи. Кстати, в древнеегипетской и шумерской иконографии тоже встречаются ящики и арки, защищаемые жрецами. Случайно ли это? Или мы наблюдаем повторение одной и той же технологии в разных культурах с разной степенью понимания ее сути? Повторяющийся символ. Если внимательно рассматривать шумерские барельефы, бросается в глаза один странный элемент. Многие божества и существа держат в руках шишку, похожую на сосновую. Эти изображения есть и у ассирийцев, и у вавилонян, и даже у египтян и индусов. На первый взгляд кажется, что это случайный элемент, но если сравнить эти изображения с другими культурами, становится ясно, символ шишки не случайен. В храме бога Ашура в Нимруде изображены существа с крыльями, держащие в одной руке шишку, а в другой – загадочную сумку. Шишка, очевидно, играет важную роль. В некоторых случаях она прикладывается к голове или груди, в других словно активирует или освещает некий объект. Эти изображения очень похожи на символические жесты передачи знаний, исцеления или активации чего-то внутри человека. Интересно, что подобный символизм встречается и у других народов. В Древнем Египте посох Осириса увенчан шишкообразной формой. В греко-римской традиции у бога Дионисия
Диониса жезл Тирс тоже завершался шишкой, символом экстаза, плодородия и духовного пробуждения. У католиков в Ватикане, в центре дворца Бельведер, установлена гигантская бронзовая сосновая шишка– пинья, возрастом более 2000 лет. Совпадение? Возможно. Но если этот символ повторяется в столь разных культурах и эпохах, сразу возникает вопрос, что он означает и почему он связан именно с богами, магией и тайными знаниями. Существует теория, что шишка– это древний символ шишковидной железы человека. И если это правда, то древние люди могли знать о функциях мозга больше, чем нам кажется. Ключ к тайнам сознания. Шишковидное железо– маленький орган в центре мозга, формой действительно напоминающий сосновую шишку. Она отвечает за выработку мелатонина, гормона сна. Но также участвует в регуляции биоритмов, настроения и, по некоторым данным, сознательных состояний. В восточных традициях Она ассоциируется с третьим глазом, центром интуиции, связи с духовным миром. некоторые исследователи считают, что именно шишковидная железа– это антенна для получения информации извне, возможно, даже из других измерений. Сторонники эзотерики утверждают, что при активации этого органа человек способен переживать глубокие мистические опыты, видеть образы, слышать внутренний голос или даже покидать тело. Интересен и химический аспект. Исследования показывают, что в шишковидной железе может вырабатываться диметилтриптамин или ДМТ, мощнейшее психоактивное вещество, вызывающее ощущения вне времени и пространства. В культурах шаманизма ДМТ– основной компонент айауаски, напитка для связи с духами и божественным разумом. Возникает вопрос, могли ли анунаки дать людям ключ к внутреннему миру, активируя этот орган? А самое интересное, что строение самой шишки соответствует золотому сечению, универсальному математическому принципу, лежащему в основе природы, архитектуры и, как ни странно, шумерских построек. Неужели анунаки передали людям знания о сакральной геометрии, биологии и путях духовного развития? Загадочные повторения. Как я и упоминал ранее, на шумерских барельефах часто изображены боги с загадочными сумками в руках. Эти сумки Почти идентичны тем, что можно увидеть у древних богов майя, у шумерских ануннаков и даже на камнях Гёбекли-Тепе, сооружение которому более 12 тысяч лет. Они почти всегда находятся рядом с символами знаний, деревьями жизни, животными или порталами. Но что это за сумки? Некоторые предполагают, что это не сумки в привычном смысле, а энергетические устройства, источники силы или инструментов. Есть гипотеза, что это контейнеры с генетическим материалом. Также в некоторых культурах они трактуются как определенные сосуды с живой водой или магическими семенами. Вновь повторю, что такие изображения были найдены повсюду, от Месопотамии до Южной Америки. Совпадение? Или отражение некой общей традиции, принесенной одними и теми же учителями. Также отдельное внимание исследователей привлекают огромные скульптуры. К примеру, огромные ассирийские статуи, казалось бы, без современных технологий или знания точных наук просто невозможно представить строительство таких объектов. Или пример из другого края света– статуи острова Пасха. Для современных ученых до сих пор остается загадкой, как примитивные островитяне могли передвигать огромные каменные глыбы от каменоломен. Возможно, именно внеземное вмешательство или данные от анунаков помогли человечеству в те времена. Возможно, они оставили повсюду символы, не просто артефакты, а подсказки для потомков. Вопрос лишь в том, сможем ли мы правильно их расшифровать. Покинули Землю или скрываются в тени. Сторонники теории о ануннаках делятся на два лагеря. Одни считают, что они давно покинули Землю, оставив нам технологии, знания и свободную волю. Другие уверены, они никуда не уходили. Просто изменили форму присутствия. Теперь действуют через людей, корпорации, символику и технологии. Есть версия, что ануннаки поняли, физическое управление неэффективно. Вместо этого они внедрили информационные структуры, которые контролируют мышление. Религии, идеологии, экономические модели– все это может быть своеобразной инфраструктурой наблюдения. Другие считают, что ануннаки просто ждут. Их планета Ниберу еще не приблизилась. Когда она появится снова, они вернутся. Многими сторонниками теории их возвращение трактуется как второе пришествие. Некоторые уфологи связывают резкий технологический скачок человечества за последние 100 лет с возвращением наблюдателей. От атомной бомбы до искусственного интеллекта все это якобы подсказки, бережно оставленные нам нашими создателями. Но есть и иная теория. Анунаки— это и есть люди. То есть человечество– это гибридная раса, и мы уже несем в себе их потенциал. И наша задача– эволюционировать не физически, а технологически и духовно, чтобы выйти на тот же уровень. Если это так, то весь путь развития цивилизации не случайность, а запрограммированный сценарий. Вопрос лишь в том, кто автор сценария– мы сами или те, кто был здесь до нас. Правда или красивая легенда?
История ануннаков — это, безусловно, одна из самых увлекательных и таинственных легенд древности. Она переплетается С мифами, археологическими находками, религиозными текстами и современными теориями заговора. Люди ищут в этих историях ответы на главные вопросы. Откуда мы пришли, кто нас создал и зачем? Но при всей красоте и захватывающей природе этих гипотез важно помнить, научных доказательств существования ануннаков нет. Мы оперируем символами, совпадениями, интерпретациями. Многие источники, на которых основаны эти теории, спорны. Захария Ситчин, например, не имел лингвистического образования, и его переводы шумерских текстов отвергнуты академическим сообществом. Тем не менее, популярность темы не утихает. Почему? Потому что эта легенда задает вопросы, которые официальная история часто игнорирует. Почему шумеры появились внезапно с уже развитой системой письма, архитектурой и астрономией? Почему древние культуры по всему миру строили одинаковые храмы, смотрели на одни и те же звезды и поклонялись богам с почти идентичными атрибутами? Ануннаки — символ. Возможно, ануннаки не пришельцы, а архетип. Символ нашей жажды знаний, стремления к развитию и осознания собственной божественной природы. Так или иначе, история ануннаков — это не только мистическая сказка. Это зеркало, в которое мы заглядываем, чтобы понять, кто мы. Потомки богов, пленники технологий или хозяева своей судьбы. Ответ в нас самих.